Хочу сказать спасибо всем болельщикам МБК Николаев. Мы вам очень благодарны за то, что вы есть, за то, что клуб в эти тяжелые времена сохранил традиции, нашел какое-то финансирование. Спасибо руководству, президенту клуба. Хороший как бы, сезон он был, слава богу, команда отработала. Кто-то вернулся в баскетбол, кто-то попробовал себя в Суперлиге. Мы проиграли. Концовка, может там за минуту 30 на эмоциях хотел как бы, сделать смену, может, не успел ногами, свалил, решила исход. Это, это, это третья игры, может, не решила. Как бы, мы проиграли, что говорить. Спасибо моей команде, всем партнерам. Мы выкладывались. Наверное, никому не стыдно за проделанный труд. Как бы. Поздравляю команду Черкассы, она прошла дальше. Желаю ей успеха. Вот. Так же, как и Артем, я начну с благодарности нашим болельщикам. Некоторые даже сюда приехали, поддерживали нас. Было слышно их поддержку, барабаны стучали. Просто здорово, молодцы. Также весь сезон мы чувствовали помощь нашего шестого игрока, это наш зал, наш болельщик. Вот. Для Николаевцев баскетбол не последнее место значит в жизни. И мы своей игрой старались каждый раз доказывать, что мы играем для них. Мы бились в каждой игре. Может быть да, не все получалось, но спасибо руководству нашего, клуб, нашего клуба, которое... Нашло возможность содержать команду, финансировать ее и выполнять те обязательства, которые были перед игроками, перед тренерским корпусом. Спасибо им большое. Вот. Что касается игры. Да, немного не... неудачное начало. Черкасские мапы хорошо начали игру. Немного... Как бы перехватили эти мечи, нам не удалось начать так же. Но тем не менее мы потом нашли в себе силы вернуться в игру. И боролись до последнего. Ну получилось так, как получилось. Мы очень хотели выиграть и делали все к этому. Вот. Было очень интересно играть против этой команды тренера. Максим Михайлон готовил на каждую игру сюрпризы, каждый раз неожиданности были, вот, которые интересно было противодействовать этим сюрпризам. В целом, я думаю, что любителям баскетбола понравились игры нашей пары. Вот, еще раз поздравляю Черкасские маппы, что они прошли в следующий этап плей-оффа. Удачи им. А вопрос по количеству потерь. 27 сегодня их это физика все-таки? Но агрессивная игра черкасских мал спровоцировала. нас после первой половины было достаточно много. Сейчас не скажу, сколько, но очень много. Бросалось в глаза, что разница между нашей и их командой. Именно за счет этого они ушли в начале этого отрыв, что, что мы потеряли, они убежали, забили легкие мячи. Ну, как бы, наверное, это и предопределило исход игры. Ну, мы сделали как всегда ставку на защиту, соответственно, как и Николай, в принципе, и очень хорошо сыграли три четверти, только провалили третью. За счет этого Николай как бы вернулся в игру и получилась такая тяжелая концовка. Ну, показали характер, в принципе, и хорошо сыграли в конце, перехватили два мяча и, естественно, выиграли. Сегодня очень много перехватывалось, у, у них, в общем-то, много потерь по свежее себя чувствовать, чем соперник, твое видение? Или в желании вопрос? Может, немного по свежести, у них люди постарше, и уже было видно, даже во второй четверти я уже видел, что некоторые уже устали, стояли, еле дышали. В принципе, не знаю, не скажу, что как бы лучше себя чувствовали. Просто концентрировались играли в защите, и за счет этого где-то удалось перехватить, обхитрить соперника. А, на твой взгляд, это самая важная сезо... победа в сезоне? Когда мы шли на игру, это была самая важная игра этого сезона, а теперь, когда мы выиграли, у нас впереди еще важные игры, и эту игру мы уже забываем, надо готовиться к следующему. Во-первых, хочу всех поздравить. Я думаю, что вот до сегодняшнего дня в этом сезоне это самая важная игра, была самая важная победа. И я очень рад, что парни смогли перебороть это и усталость, и нервозность, и мандраж, который... На них плей офф немножко поддавливал, потому что все-таки для большинства парней это или первый плей-офф, или первый плей-офф, в котором они действительно ответственны за результаты, а не просто игроки где-то там ротации, скамейки. И во всех трех играх это просматривалось. Это видно было по нашему нападению. Мы весь сезон имели второй показатель в нападении, а в этих трех играх на 20 очков меньше забивали, чем обычно. Вот. Но радует, что сегодня э, во главу стала защита. 64 очка пропущенных и вообще по ходу этой серии мы пропускаем меньше 66 очков, что практически тоже э, где-то на 12 очков меньше, чем в среднем за сезон. То есть то, что мы хотели улучшить на плей-офф защиту, однозначно это получилось. Да, не без провалов, да, где-то бывают пропускаем, но... Опять-таки, если бы не было ошибок, то люди вообще ничего не пропускали. Но мы однозначно улучшили защиту. Я думаю, что сейчас э, спадет давление и мы сможем улучшить нападение. Что касается сегодняшней игры, поставили ставку, во-первых, на прессинг, на давление на заднюю линию. Я думаю, что эта ставка сыграла, потому что 17 перехватов у нас никогда не было за этот сезон, и 27 потерь мы вынудили Николаев сделать. И я думаю, что вот это стало как бы в основе победы. Ну и плюс сегодня мы получше сыграли на счетах. 16-9 на чужих подборах мы забрали, и они 9. Поэтому я думаю, что вот эти вот два компонента очень-очень сильно повлияли на результат. Ну, все-таки в третьем матче молодость обыграла опыт. Да я, я не знаю. Знаете, характер, наверное, сегодня победил. Потому что сказать, что вот вы задавали вопрос, Саше, свежее мы были, чем Николаев, не думаю. Потому что за 11 дней мы сыграли 6 матчей. Сумасшедший календарь. Э, восстанавливаться, отдыхать просто не было времени. И, честно сказать, сегодня парни уже играли из последних сил. Мы завтра, хоть и там послезавтра у нас уже выезд в Южный. Мы завтра сделаем полный выходной, чтобы ребята просто восстановили силы, потому что там уже нет, не будет смысла ехать. Вот. Поэтому я думаю, что характер, не, не молодость, не характер. Молодость, наоборот, немножко притормаживала из-за того, что вот этот мандраж. Посмотрите, сколько мы мечей не забили. Да, усталость и, и вот это тут психологическое давление. Мы просто мы, мы шли все время там в тройке лидеров, часто занимали первое место в чемпионате по проценту трехочковых. Вот, С эти три игры мы просто ничего не, мы не можем забить. Вот тут как это объяснить? Только психологией и усталостью. По-другому это не объяснить. Потому что тренируемся так же, даже больше еще внимания уделяем броску. Все вот эти два момента объясняются. Считаю, что отлично отыграли. Вот, вот, учитывая все факторы, хорошая победа, тяжелый матч, такой, как и должен быть плей-офф. Я думаю, интересная была серия. Вот, как бы так.